меня вопрос, я на самом деле он абсолютно экспромтом. Тут есть представитель Вячеслав, одного из самых крупных в Польше переработчиков ягоды и трейдеров. Я не знаю, вот он озвучит свои объемы, ну, компания. там, десятки тысяч тонн в год. Вот человек из Польши приехал, пусть озвучит, я это реальный экспромт, да, да. я замечательно это. получилась. Вот. Это помощь зала. Почему же? Это вопрос к человеку. Здравствуйте. Который, кто связан с заморозкой, знает этого человека. Ну, честно скажу, что сжималость это что-то новое, вот, но объемы, ну, я работаю немного, всего лишь там 9 лет в компании, на сегодняшний день покупаем около 20 тысяч тонн, с перспективой еще больше, но, к сожалению, жимолости за последние 9 лет даже килограмма не купили. То есть, ну, нет нету наверное может еще нету тех рынков которые заинтересованы этой ягодой вот потому ну, мое мнение наверное что-то лучше надо ну, да, что почитать интереснее